Father, we just give you praise and thanks. Отец, мы приносим тебе благодарение и хвалу. You are a great God. Ты великий Бог. We thank you that you've given us the privilege of knowing you. Мы благодарим тебя за то, что дал нам привилегию знать тебя. We thank you for the privilege of your Holy Spirit living in us. Благодарим за привилегию иметь Духа Святого внутри. And we thank you for truth and revelation that you give to us. И мы благодарим тебя за истинное откровение, которое даешь нам. We thank you, Lord, that you desire to know us more. Благодарим тебя, Господь, что ты даешь нам желание знать тебя больше. And desire for us to know you more. И сам хочешь узнавать нас больше. So we ask, O God, that you help us in our learning. И мы просим, чтобы ты помог нам в нашем изучении. We ask you, Holy Spirit, to come. Мы просим тебя, Дух Святой, прийти. Because you are the master teacher. Потому что ты главный учитель. Holy Spirit, will you teach us these truths? Дух Святой, учи нас этим истинам. Will you impart them to our spirit? Вкладывая их в наш дух. So that we might know you more. Чтобы мы знали тебя больше. And serve you better. И служили тебе лучше. We pray in Jesus' name. Молимся во имя Иешуа. Amen. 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 The course this week is an introduction to prophetic ministry. И этот курс называется «Введение в пророческое служение». And so I want you to turn your Bibles to the Gospel of John, chapter 12. И сразу откройте Евангелие от Иоанна, 12 главу. John chapter 12, verse 28 through 30. С 28 по 30 стих. This is a time where God spoke audibly to Jesus and to those who were near Jesus at the time. Здесь Господь явно проговорил с Иешуа и с теми людьми, которые были вокруг. So I'm going to ask if Carol will go ahead and read verses 28 through 30. John 12, 28 through 30. Отче, прославь имя Твое. Тогда пришел с неба глас и прославил, и еще прославлю. Народ, стоявший и слышавший то, говорил, это гром, а другие говорили, ангел говорил ему. Иисус на это сказал, не для меня был глас сей, но для народа. So, the Bible says that a voice came from heaven. Библия говорит, что глас был с небес. God spoke from heaven down to earth. Господь проговорил с небес на землю. And he spoke about Jesus. Он говорил о Иешуа. So that the people would know that God had sent him to be the Messiah. Чтобы люди знали, что он послал его в мир как мессию. And so we call that revelation. Мы называем это откровением. God was revealing to the people. Господь открылся людям. That Jesus was the promised Messiah that was to come. И открыл людям то, что Иешуа есть мессия, который был обещан. And so he spoke so that Jesus would be glorified in their midst. И он проговорил, чтобы Иешуа был прославлен среди людей. And so that the people would know that Jesus was the Messiah. И чтобы люди знали, что он действительно мессия. But it's interesting what people heard. Но интересно, что слышали люди. We know that Jesus heard everything the Father said. Мы знаем, что Иешуа слышал все, что говорил Отец. But the passage said some of the people thought it thundered. Но здесь Писание говорит, отрывок этот говорит, что некоторые люди посчитали, что это гром. Others thought they heard an angel speak. А другие подумали, что это ангел говорил. But Jesus knew it was a word from the Father, and he knew and understood what he had said. Но Иешуа знал, что это слово от Отца, и он понимал, что сказано. So isn't it interesting that God could speak, but not everyone heard it? Правда, интересно, что Бог мог говорить, но не все могли это слышать. So how often do you think God is speaking today? Как вы думаете, как часто Бог говорит сегодня? Do you think God is speaking a lot? Думаете ли, что Бог говорит много сегодня? The Bible tells the parable of the seed and the sower. Библия говорит нам, в Библии содержится притча о семени и сеятеле. And it says the sower is sowing seed. И там говорится, что сеятель сеет семя. And it indicates he's sowing it over all kinds of ground. И он сеет в разные виды почвы. And
The Bible tells us that the seed is the word of God. И Библия говорит, что это семя — это слово Божье. I think that's indicative of what God is doing. И я думаю, что это показывает то, что Бог делает. I think God is talking. God is talking, God is talking, and God is talking. Господь говорит, говорит, говорит и говорит. But just like in this story, not everybody is hearing. Но так же, как в этой истории, не все слышат это. How many of you believe you've heard God speak? Кто из вас верит, что Бог говорил к вам или говорит? Поднимите руку. How many of you know some people who have never heard God speak? Кто знает людей, которым Бог никогда не говорил? And how many of you know some people who are believers, but they've never really heard God speak? И кто знает людей, которые являются верующими, но которым Бог не говорил? And so prophetic ministry starts with the ability to hear God speak. Пророческое служение начинается с способности слышать Бога. So if we are going to become prophetic people, если мы хотим стать людьми пророчества, then we first of all have to learn how to listen to what God is saying. Нам прежде всего нужно научиться слышать, как, что Бог говорит и как Он говорит. Can you imagine somebody saying they're speaking from God, but really haven't heard from God? Представьте себе, что люди говорят как бы от Бога, но они никогда не слышали, что Бог говорит им. I would never dare want to do that. Я бы никогда не хотел так делать. If I'm going to say to someone, God is saying this, then I want to make sure I've heard God say it to me. Если я собираюсь сказать, что Бог сказал это, то я должен быть уверенным, что я действительно получил это от Бога. Prophecy isn't something we make up. Пророчество мы не придумываем сами. But prophecy is a word of God to a prophet through a prophet to a person. Пророчество — это слово от Бога для пророка и через пророка для другого человека. And God still speaks that way today. И Бог до сих пор говорит таким же образом и сегодня. So if God spoke to us right now, если сейчас Бог говорит с нами, would all of us hear what he's saying? Услышат ли все то, что он говорит? Why was it that Jesus heard real clear? Почему Иисус слышал довольно ясно, что Бог говорит? It wasn't just because he was Jesus, because remember, he left his glory and became a human being. Это было не только потому, что он был Иисус, и он оставил ту славу, которую имел на небесах. But Jesus heard the voice of God because he had already developed an intimacy with God. Иисус слышал голос Божий, потому что он развивал очень близкие и тесные отношения с Богом. People who hear God's voice are people who have a regular relationship with God. Люди, которые слышат голос Божий, это те, кто имеет постоянные отношения с Ним. If you want to hear the voice of God more, you have to walk in relationship with Him. Если вы хотите слышать больше Бога, вы должны ходить в тесных отношениях с Ним. The Gospels teach us that Jesus was forever going away, getting alone with God. Евангелие говорят нам, что Иисус постоянно удалялся и имел личное общение с Богом. Sometimes all night long. Иногда всю ночь. Have you ever tried to pray all night long? Кто-то из вас пытался молиться всю ночь? Yeah. Yeah. But in order to have an all night long conversation, you have to have a relationship with someone. Но чтобы иметь вот такую такое общение всю ночь, нужно иметь отношения для этого. And so Jesus heard because he had an intimacy with God, but also because he obeyed what he heard the Father say. Иисус слышал слова от Бога, потому что он имел отношение с ним, но также благодаря тому, что он слушался того, что Бог говорит ему. It's one thing to hear from God, but it's another thing to hear and then obey. Одно дело просто слышать от Бога, другое дело слышать и слушаться этого. And there's a good chance if God speaks and speaks and speaks, but we never obey, he won't speak as much to us. И если Бог постоянно говорит, говорит, а мы не слушаемся, то Он перестанет говорить много. So the greatest key to prophetic ministry is walking in intimacy with God. И одним из самых главных ключей к слышанию Бога и движению в пророческом служении является то, что мы должны иметь тесные и близкие взаимоотношения с Богом. So if I'm going to hear God speak, what does God sound like? Если я говорю, что я слышу Бога, то как это звучит? The book of Revelation, chapter 14, verse 2 and 3. Откровение 14, 2 и 3.
says that his voice sounds like many waters. Написано там, что голос Божий как шум многих вод. Deuteronomy chapter 4 verse 12. Второзаконие 4:12. Says that his voice sounds like a raging fire. Говорится, что слова Божьи это как огонь. And then Job 37 verse 2. Иов 27:2. Says his voice sounds like a loud thunder. Сказано, что его голос как гром весьма мощный. But turn to 1 Kings chapter 19. Откройте 3 Царств 19 главу. 1 Kings chapter 19 verse 12 and 13. 12-13 стих. Start with verse 11. Даже с 11 стиха. «И сказал, выйди и стань на горе перед лицом Господним. И вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы перед Господом, но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра. Услышав это, Илия закрыл лицо своей милостью своей и вышел, устал у входа в пещеру, и был к нему голос и сказал ему, что ты здесь, Илия?» So, he knew God wanted to communicate with him. И он знал, что Бог хочет говорить с ним. And he wasn't in the earthquake. Но голос Божий не был в землетрясении. And he wasn't in the fire. Не был в огне. But he was in what? В чем он был? The still, small voice. The most common way that God speaks to us is in a still, small voice. В тихом веянии или в очень спокойном и тихом, очень спокойным тихим голосом. И чаще всего Бог с нами именно так и говорит, очень тихим, спокойным голосом. Now, you can hear from God in many ways. Можно Бога слышать по-разному. You can hear from God through a teacher. Можно слышать через учителя его. Through a pastor. Через пастора. Men and women on television and radio. Через людей, которые выступают на телевидении, на радио. But the way that God wants to speak to you most. Но больше всего Бог хочет говорить. Is when you're alone. Когда вы наедине. And in a still small voice. И хочет говорить с вами спокойным и тихим голосом. God can speak to you just like he can speak to national ministers. И Бог может с вами говорить так же, как и с теми, кто служит на национальном уровне. Any child of God can hear the voice of God. Каждый ребенок Божий может слышать голос Божий. Prayer is actually two-way communication. И молитва — это общение, двухстороннее общение. It's us praying to God and God speaking back to us. Мы молимся Богу, и Он отвечает нам. You can hear the voice of God every day. Можно слышать голос Божий каждый день. God speaks to your spirit. Господь говорит с вашим духом. The Bible says that we know God spirit to spirit. И Библия говорит, что мы знаем Господа духом к духу. Turn in your Bibles to the Gospel of John. Откройте Евангелие от Иоанна. I'm sorry. Turn in your Bibles to 1 Corinthians. I'm sorry, 1 Corinthians. Нет, 1 Коринфянам. 1 Corinthians chapter 2. Вторая глава. Chapter 2, verse 11. Chapter 11 through verse 14. If you'd go ahead and read that. С 11 по 14 стих. «Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме духа человеческого, живущего в нем? Так и Божьего никто не знает, кроме духа Божия. Но мы приняли не духа мира сего, а духа от Бога, дабы знать дарованное нам от Бога. Что и возвещаем не о человеческой мудрости изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божия, потому что он посчитает это безумием,
и не может разуметь, потому что о сём надобно судить духовно. That's very interesting. Это очень интересно. The Bible says that God is a spirit. Библия говорит, что Бог есть дух. And he knows himself. И он знает себя. Just like you have a spirit and you know yourself. Так же, как мы знаем себя и имеем духа. And God says he's taken his spirit and put his spirit inside your spirit. И сказано, что он взял свой дух и вложил в нас. So that the Holy Spirit in you knows God. И то есть Дух Святой, который живет в нас, он знает Бога. And so God's Spirit in you speaks to you about God. То есть Дух, который Божий, который находится в нас, он говорит нам о Боге. Every believer has the Spirit of God living inside of him. У каждого верующего есть Дух Божий, который живет в нем. And so we have the privilege of knowing God spirit to spirit. И таким образом мы имеем привилегию знать Бога духом к духу. And God desires for us to know him. И Бог жаждет того, чтобы мы знали его. So he is always speaking. И так он всегда говорит. And we can learn to hear him speak in that still small voice. И мы можем научиться слышать его шепот. But if we're going to hear a still small voice, what do we have to do? И чтобы научиться нам слышать его спокойный тихий голос, что нам нужно делать? We have to find times where we get still and listen. Нам нужно находить время для того, чтобы самим успокоиться и слушать. How many of you know life is busy and noisy? Кто из вас знает, что жизнь, она занята и полна шума? How many of you have iPhone or iPad? У кого есть or iPod, iPhone or iPod? У кого есть iPod, iPhone, телефоны? And you have the earphones? Наушники. I've got a little boy, he's always playing a game. У меня ребенок, который постоянно играет в игры. So if we're always listening to something else, it's hard for us to hear the still small voice. И если мы слышим постоянно что-то другое, нам тяжело услышать тихий Божий голос. So we have to do as Jesus did. И нам нужно делать так, как делал Иешуа. Pull away. Нам нужно get in a quiet place. И идти в тихое спокойное место. Get rid of the noise. Избавляться от шума. The clutter. And say, God, speak to me. От беспокойств и просить Бога, чтобы Он говорил с нами. And every believer can do that. И каждый верующий может делать это. So it's very important if you're going to operate in the prophetic ministry that you believe, first of all, that you can hear from God. И первое, что нам нужно, если мы хотим действовать в пророческом служении, это то, что мы можем верить, что мы можем слышать Бога. See, everything in Christianity is by faith. Все в христианстве основано на вере. So if I don't believe I can hear from God, then I won't hear from God. Если я не верю, что я могу слышать от Бога, то я не буду слышать от Бога. But if I believe by faith that I can hear from God, но если я верю, что я могу слышать его, then I can begin exercising my faith and then I'll begin hearing God. Тогда я могу упражняться в вере и начать слышать его. Much of what I'm going to teach you today comes from the teachings of John Paul Jackson. И многое из того, о чем я собираюсь учить сегодня, это изначально исходит от Джона Пола Джексона. How many of you have heard of him? Кто из вас слышал о нем? Okay. John Paul used to be a member of my church. Он был членом моей церкви. And I was the director and instructor of the Streams Ministry School in Dallas-Fort Worth. И я был как бы директором школы в Далласе. And so a lot of what I want to give him credit, a lot of what I'm going to teach you comes from his teaching. И таким образом я хочу сказать, что многое из того, о чем я буду учить, исходит из его учения. Very early in my relationship with him, we were in a restaurant eating. И в начале наших отношений, вот однажды мы сидели в ресторане, обедали. And I said to him, my wife is far more prophetic than I am. И я сказал, что моя жена, она намного больше двигается в пророчествах, чем я. And he stopped, he was about to eat a bite, and he stopped and he looked at me, and he said, you're more prophetic than you think. И он прямо вот, ну, как бы остановился, посмотрел на меня и говорит, ты больше можешь пророчествовать, чем ты думаешь о себе. When he said that, I realized I wasn't operating in faith. И когда он сказал это, я осознал, что я не действую в вере.
And so I began to believe, as he said, I'm more prophetic than I think. И я начал верить, когда услышал от него эти слова, что я больше могу пророчествовать, чем я думаю. I can hear God just as well as anyone else can. Я могу слышать Бога так же, как любой другой человек. And as I began to believe that by faith, и когда я начал в это верить, God began to open up my spiritual ears. Господь открыл мои духовные уши. And I began to hear God more regularly. Чаще. It starts by faith. Это начинается с веры. You say to yourself, скажите себе, I can hear God. Я могу слышать Бога. Just as well as anyone else. Так же, как и любой другой человек. I can hear God. Я могу слышать Бога. I will hear God. И я буду слышать Бога. He will speak to me. И он будет говорить со мной. And I will understand what he's saying. И я буду понимать, что он будет говорить. I want to pray that into you right now. Я сейчас хочу помолиться за вас об этом. Father, the enemy comes to steal, kill, and destroy. Отец, враг приходит, чтобы украсть, убить и погубить. He wants to cause people to believe that they can't hear you. Он хочет заставить людей верить, что они не могут слышать тебя. But Jesus, you said that you've come to give us life and life more abundantly. Но Иисус, ты сказал, что ты принес жизнь и жизнь с избытком. And life is found in your words. И в твоих словах есть жизнь. So we expose the lie that says we can't hear. И мы отрекаемся от лжи, которая говорит, что мы не можем слышать тебя. And we declare by faith we can hear. Но мы провозглашаем верой, что мы можем слышать Бога. Open our ears more, God. Открой больше наши духовные уши. Help us to hear that still small voice. Помоги нам услышать твой тихий и спокойный голос. Help us to set aside those times of quietness. Помоги нам выделять это время тишины и покоя, so that we can hear you speak. Чтобы мы слышали, как ты говоришь с нами. Amen. Amen. Now, many people have had different experiences with prophetic ministry. И многие люди имели разный опыт в пророческом служении. Some of them have been positive, some of them have been negative. У некоторых был позитивный опыт, у некоторых негативный. Maybe you've seen someone scolded by a prophetic word, corrected. Может быть, вы видели, как кого-то исправляли или обличали пророческим словом. And maybe even corrected in public to where it was embarrassing. И может быть, кого-то исправляли превселюдно, и таким образом это ставило человека в неловкое положение. Maybe you've seen someone who made a show and a production of prophetic ministry. Может быть, кто-то делал из пророческого слова целое шоу. Maybe you've seen someone who lifted up themselves as and promoted themselves as a great prophet. А может быть, кто-то наоборот о себе делал рекламу как о великом пророке. And something in your spirit just didn't agree with it. И что-то в вашем духе не было согласно с этим. Maybe you've heard someone give a prophetic word and it wasn't true. Может быть, кто-то давал пророческое слово, но это оказывалось неправдой. Have any of you ever experienced any of those things? У вас был такой опыт? And it can cause you to turn away from the prophetic. И кого-то это могло заставить или вас могло это заставить как бы не принимать пророческое служение больше. But you've got to understand that God has God who is perfect has entrusted his gift unto imperfect people. Has God who's perfect has entrusted his gift to imperfect people. Но вы должны понимать, что Бог, который идеален, он дал свой дар неидеальным людям. And just because somebody's done it wrong doesn't mean we throw it out. И из-за того, что кто-то неправильно двигался в этом, это не значит, что нам нужно все отвергать теперь. We learn to do it right. Мы учимся делать правильно. There will always be people who do it wrong. Всегда будут люди, которые поступают неправильно. But we learn to do it right. Но мы будем учиться правильно пророчествовать. So don't let a bad experience keep you from pursuing prophetic ministry. Не позволяйте плохому или негативному опыту останавливать вас в стремлении к пророческому служению. The Bible says, do not despise prophecy. Библия говорит, чтобы мы не отвергали пророчеств.
не угашали. I grew up in a denomination. You understand what that is? Yeah. I grew up in a denomination that didn't believe in prophecy. Я вырос в деноминации, которые не верили в пророчество. And so I had to learn that Scripture actually taught prophecy. И мне пришлось научиться тому, что Писание на самом деле говорит, что есть такое понятие, как пророчество. So when our church became a spirit-filled congregation, и когда наша церковь стала собранием, в котором действовал Дух Святой, people began to ask us when we were going to pursue the prophetic. Люди начали спрашивать, когда же мы будем учиться пророчествовать. Well, I'd seen bad experiences. Но я видел негативный опыт в этом. And I didn't want to pursue it. Негативные примеры. Я не хотел двигаться в этом. As a pastor, you have enough problems already. И как у пастора у меня и так было достаточно проблем. I didn't want problems with the prophetic. Я не хотел еще и проблем с пророчествами. But I read the scripture, and God said, "Don't despise don't despise prophecy." Но я читал Библию, и Бог проговорил, чтобы я не угашал пророчество, не отвергал его. So it wasn't my call. It wasn't my decision to make whether we would or wouldn't. И это не было моим решением двигаться так. Because God said He's given prophecy to the New Testament church. То есть это не только мое решение. Бог говорит в Библии, что Он дал пророческий дар церкви. It's the heart of God that we operate in the prophetic. И сердце Божье открыто на то, чтобы мы действовали в пророчестве. It's the heart and will of God that the local congregation becomes a prophetic congregation. И это сердце и воля Божья, чтобы поместная община двигалась в пророческих дарах. So whatever bad experiences we've had, we have to put aside. Какой бы негативный опыт у нас не был в этом отношении, нам нужно его отложить. And learn from Scripture how to do it right. И научиться от Писание совершать это правильно. Yes. Okay. So let's talk a little bit more about knowing the voice of God. Давайте больше поговорим о том, как знать или слышать голос Божий. Turn now to John chapter 10. Иоанна 10 глава. Notice in John chapter 10 verse 14. 14 стих. If you go ahead and read that. Я есть пастырь добрый, знаю моих, и мои знают меня. 14. Mm-hmm. Yeah. That was it. That was quick. Read also verse 4 and 5. Также 4 и 5 стих. И когда выведет своих овец, идет перед ними, а овцы за ним идут, потому что знают голос его. За чужим же не идут, но бегут от него, потому что не знают чужого голоса. Isn't that interesting? God says, I know my sheep. Интересно, правда, Господь говорит, что Он знает своих овец. And my sheep know me. Мои овцы знают меня. And they hear my voice. И они слышат мой голос. And they will follow me. И они последуют за мной. He also says there's a voice of the thief. Но он также говорит, что есть голос вора. So, how many of you know that you've heard the voice of the thief? И кто из вас слышал когда-нибудь голос вора? The enemy. Врага. Does he speak? Он говорит? He speaks. Он говорит. Have you ever spoken to yourself? А вы когда-то с собой разговаривали? Talk to yourself? Разговаривали, да? Are you schizophrenic or what? У вас что, шизофрения, что ли? There's the voice of the devil. Есть голос дьявола. There's my voice. Есть наш голос. And then there's the voice of God. Есть голос Божий. He says that I can hear his voice. I can hear his voice and follow him. И Писание говорит, что мы можем слышать голос Божий и следовать за ним. So I need to learn how to distinguish his voice from my voice and the enemy's voice. Поэтому нужно научиться различать голос врага и голос Бога. So how do I do that? Как же это делать? Once again, we do it through repetition. By doing it over and over and over again. Мы делаем это благодаря тренировке, то есть пробуя делать это снова и снова. The first place we start is with the written word. И с чего мы начинаем, это с написанного слова. The Bible says that the written word is the most certain thing that we have in life.
И Библия говорит, что написанное слово — это самая определенная или самая явная вещь, которую мы имеем в жизни. Think of everything that you know that is certain. There's not many things that are certain. Подумайте о вещах, которые явные, которые конкретные в вашей жизни. Их не так много. The Bible says the Word of God abides forever. И слово, Писание говорит, что Слово Божие пребывает вечно. It never changes. Никогда не меняется. You can read it today. Вы читаете его сегодня. You can read it tomorrow. Завтра. You can read it in 10 years. Будете читать его через 10 лет. It'll say the same thing. И там будет написано то же самое. Always the same. Всегда то же самое. It is the certain word of God. Это определенное Слово Божие. It is our authority for what we believe. Это как бы для нас авторитет того, во что мы верим. This is the first place where we get to know God. Это самый первый источник, откуда мы познаем Бога. This is God's first revelation to us. Это первое Божье откровение для нас. And so we first know God and hear God's voice by reading the written word. И прежде всего мы знаем и слышим голос Божий, читая Его Слово. The Spirit of God wrote the word. Дух Божий составил это слово, написал его. Spirit of God lives inside of us. Дух Божий живет в нас. As we read it, the Spirit helps us understand it. И когда мы читаем это слово, Дух помогает нам понять его. How many of you have read a scripture many, many times, and then one day you read it and you have understanding? Кто из вас читал Библию много-много раз, и потом вдруг вы читаете отрывок, который уже не раз читали, и вдруг он открывается вам по-новому? That's the voice of the Holy Spirit. Это голос Духа Святого. We begin to hear that as we read the Scripture, and our spirit bears witness. И мы слышим то, что мы читаем, и Дух Святой свидетельствует нам об этом. And so the first place that you learn the voice of God is in the Scriptures. Итак, прежде всего мы учимся слышать голос Божий, читая Писание. That's why it's very important to have a daily quiet time with the Lord. Именно поэтому нам нужно иметь каждодневное, отделенное, тихое время с Богом. We don't read the Bible so that God can give us good marks. Мы не читаем Библию для того, чтобы Бог нам выставлял хорошие оценки. We read to know God. Мы читаем, чтобы знать Его. And have a relationship with God. Чтобы иметь отношения с Ним. And so as we hear God speak to us through the Word, и когда мы слышим, что Бог говорит с нами через Его Слово, we begin recognizing His voice. Мы начинаем узнавать Его голос больше. When me and Lisa were first married, we had a little dog. Когда мы только поженились с Лисой, у нас была маленькая собака. And the dog stayed in the backyard. Она была во дворе жила. And we had a privacy fence, a fence where you couldn't see through. И у нас такой закрытый забор, через него нельзя было видеть. And I would notice that when I would drive home and park my car in the driveway and would get out, the dog would be barking for me, or happy bark for me. И когда я приезжал домой и парковал машину, то я слышал, как собака от радости гавкает. And I wondered, well, how does she know it's me? И я всегда удивлялся, как она знает, что это я приехал. It's because she had learned to listen to the sound of my car. Она узнавала меня по звуку моей машины, она научилась этому. And when she heard my car, she knew it was me and I was home. И когда я парковался, то она знала, что это действительно я, и она знала, что я уже приехал. And she would be happy. И она была очень счастлива. I came home one day with someone else in their car. И однажды я приехал домой не на своей машине, со своими знакомыми. And when I got out of the car, she was barking angrily. И когда мы вышли из машины, то она лаяла злобно. Why? Почему? Because it was a stranger's car. Потому что это была машина незнакомых людей. The Bible says that his sheep know and hear his voice and follow him. Писание говорит, что его овцы знают его голос и следуют за ним. Because they recognize his voice. Потому что они знают его голос. And because they recognize his voice, they recognize when it's not his voice. Благодаря тому, что они могут слышать его голос, они также понимают, когда говорит не он. And they will not follow the voice of the stranger. И они не последуют за голосом незнакомца. How many of you know that the people who, the authorities who deal with prosecuting people who make counterfeit money. How many of you are familiar with the counterfeit money?
That's not a word that translates. Counterfeit money that has been created by. Okay. Ну, вот как как определяют фальшивые деньги? Yeah. They don't. The officials don't study the fake money. They study the real money. То есть люди, которые вот ведут дела по подделке денег, они не изучают все подделки, которые существуют. Они изучают только настоящие купюры. Как должна выглядеть настоящая купюра? So you know that the false is false because you know the true is true. Мы знаем, что ложь — это ложь только тогда, когда мы знаем, что истина — это истина. Second of all, we learn to distinguish the voice of conviction from the voice of condemnation. Также мы учимся отличать голос обвинения от голоса обличения. The Holy Spirit is the voice of conviction. Дух Святой, он приносит обличение. The devil is the voice of condemnation. Но дьявол приносит обвинение. The devil is all about condemning you. И дьявол всегда хочет обвинить нас. And he wants you to participate with him in condemning yourself. И он хочет, чтобы мы играли в его игру и обвиняли сами себя. When we do that, we become less than what God has called us to be. И когда мы так делаем, мы становимся меньше, чем то призвание, которое Бог нам дает. But God doesn't speak condemnation. Но Господь не обвиняет. God always speaks hope. Он дает надежду. God's words are always redemptive. Он дает нам искупление. God speaks always of what we can become. Господь показывает, какими мы можем стать. But the voice of condemnation makes us feel hopeless. Но обвинение заставляет нас чувствовать безнадежность. There's something wrong with us. У меня все плохо. We're bad. Я плохой человек. God can't forgive us. Господь не простит меня. We've committed the big sin. Я совершил ужасный грех. There are a lot of Christians who have a fear of committing the unpardonable sin. И многие христиане боятся рассказать о своих грехах. But I guarantee you, you haven't. Но я вам гарантирую, что это неправильно. Нужно доверять свои грехи Богу. Because to be concerned about it indicates you haven't committed it. Потому что если вы переживаете, вы все время переживаете за свой грех. To be concerned about it. Repeat it, please. I've lost an idea. Okay. Because the unpardonable sin is refusing the voice of the Holy Spirit, the conviction of the Holy Spirit. И когда мы, например, можем считать, что мы совершили непростительный грех, но этот непростительный грех это как раз и заключается в том, чтобы отказываться слушать голос Духа Святого. The voice of condemnation is oftentimes vague. The voice of condemnation is not specific. И обвинение, оно не является как бы конкретным чаще всего. Voice of condemnation says you've sinned. Обвинение говорит чаще всего, что ты согрешил. But the voice of the Holy Spirit conviction tells you what specific sin you did. Но голос Духа Святого, его обличение, чаще всего говорит, что конкретно мы сделали не так. Why is that? Почему? Because I can repent for a specific sin. Потому что мы можем покаяться в конкретном грехе. I can't repent for just sin in general. Я не могу покаяться просто потому, что я грешник. Tries to make you think there's always sin between you and God. Потому что это всегда дает понимание, что постоянно присутствует грех между мной и Богом. But if you've committed a sin, the Holy Spirit will convict you of that sin, and then you can repent of that sin. Но если мы согрешили, Дух Святой всегда может обличить нас в конкретном грехе, чтобы мы покаялись и освободились от него. Condemnation always makes you feel hopeless and helpless. Обвинение всегда заставляет нас чувствовать безнадежность и беспомощность.
Conviction shows you a way out. Обличение всегда дает нам выход. A way to change. Показывает, как мы можем измениться. And a way to be different. Как можем стать другими. So the voice of God is not a condemning voice. И голос Божий, он не обвинительный. The voice of God speaks to you as to what you can become. Голос Божий показывает нам то, кем мы можем стать. So we learn to shut out the voice of condemnation. И мы учимся, как противостоять голосу обвинения. How do we decide between whether it's our voice or God's voice? Как определить, это наш голос или Божий голос? Well, eventually our voice can become like God's voice. И иногда наш голос может быть очень похожим на Божий голос. Because the more you walk with God, the more your desires will be God's desires. Потому что чем больше мы ходим вместе с Богом, тем больше наши желания становятся, точнее, Божьи желания становятся нашими желаниями. God said that our minds can be renewed. Писание говорит, что наш разум может быть обновлен. Our minds are renewed as we put the word of God in our heart. Наш разум может стать новым, обновиться, если мы вкладываем Слово Божье в нас. And then we can begin thinking the thoughts of God. И когда так происходит, мы начинаем, у нас появляются Божьи мысли. So, if I hear a voice that contradicts what the Word of God teaches, then I know that's not God's voice. Если я слышу голос, который противоречит Божьему слову, то я знаю, что это не Его голос. God will never tell you anything through the Spirit that goes contrary to what He's told us in the written Word. Господь никогда не даст вам слово, которое через Духа Святого, которое противоречит Его Писанию. And so we know that's not the voice of God. Таким образом, мы можем знать, что это не Божий голос. But God will speak to us in the language we're comfortable with. И Бог часто говорит нам тем голосом и на том языке, на котором мы понимаем. God speaks your language. Господь говорит с вами на вашем языке. Yes. What language will we speak when we get to heaven? На каком языке мы будем разговаривать, когда попадем на небеса? Yeah. На иврите есть версия. But every one of you have your own vocabulary and your own personal language. У каждого из вас есть свой лексикон, свой собственный словарь, словарный запас. He speaks to you in that language. И он говорит с вами на этом языке. He uses your vocabulary. Он использует ваш язык. He speaks to you about things you understand. Он говорит вам о тех вещах, которые вы понимаете. He speaks to you about the things that are going on in your life. И он говорит вам о том, что происходит в вашей жизни. He knows what you're going through. И он знает, через что вы проходите. He speaks to you about that. И он говорит с вами об этом. He speaks to you about your relationships. Он говорит с вами о ваших отношениях. He speaks to you about your responsibilities. Он говорит с вами о ваших ответственностях. You ask God for help, He responds and speaks to you. Вы просите Бога о помощи, Он отвечает и говорит вам. He knows what you're going through. Он знает, через что вы проходите. He knows what's going on in your heart. Он знает, что происходит в вашем сердце. He knows what's going on in your head. Он знает, что происходит в вашей голове. And He speaks to you about that. И Он говорит вам об этом. Bible says He's a father. Библия говорит, что Он отец. He loves you as children. И Он любит вас как детей. He's concerned with where you are and where you're going. Он обеспокоен тем, куда вы идете, как вы идете. So, if you're at this level, He won't speak to you as though you're at this level. Если вы на таком уровне, то Он не будет говорить вам, если вы на другом уровне. He speaks to you where you are and what you're going through. Не будет говорить с вами на другом уровне. Он будет вам говорить, соответственно, вашему уровню, на котором вы находитесь сейчас. Jesus said that His burden was easy, His yoke was easy, and His burden was light.
Ишуа говорит, что бремя мое легкое, иго мое не тяжелое. He also said that he was gentle. И он также говорит, что он мягок. David said in the Psalms that God knows that we're made of dust. И Давид в Псалмах говорит, что Бог знает, что мы сделаны из праха. He knows we're fragile. Он знает, что мы хрупкие. He knows we have human weaknesses. Он знает, что у нас есть слабости. And he speaks to us with that kind of understanding. И он говорит с нами с этим пониманием. He says he's a shepherd. И сказано, что он пастырь. So he gently leads. И он ведет нас аккуратно. He's not harsh. Он не жесткий, не суровый. He's not rough. He's not he's not impatient. Он нетерпеливый. How many of you have given God reason to be impatient? Кто из вас заставлял Бога быть нетерпеливым? Yeah, we all have. Мы все поступали так. But he's patient. Но тем не менее он оставался терпеливым с нами. When we are slow to learn, he's still patient with us. Когда мы медленно учимся, он все равно терпелив с нами. Even when we make a mistake, he's still patient with us. И даже когда мы ошибаемся, он все равно терпелив с нами. And he speaks to us a very gentle voice. И он очень мягко разговаривает с нами. Lift up your hands. Поднимите свои руки. I'm a child of God. Я ребенок Божий. God is my father. Бог мой отец. He wants to speak to me. Он хочет говорить со мной. He has given me spiritual ears to hear him. Он дал мне духовные уши, чтобы я слышал. I have the ability. У меня есть возможность. To hear what God is saying. Слышать то, что он говорит мне. Amen. Amen.